Здравствуйте. Сегодняшняя наша встреча открывает цикл программ, в которых мы вместе с вами, дорогие земляки, будем заново знакомиться с нашим прекрасным городом Комсомольском. С теми людьми, которые впервые ступили на эту землю в 60-х и даже в 50-х годах. Не оставим без внимания и тех, кто в рабочих буднях создает красоту нашего города сегодня. Побываем в давно знакомых вам местах и попытаемся найти в них неизведанные уголки. 29 ноября 1960 года считается днем основания юного города и магнитки на Днепре. В этот день в украинскую степь, недалеко от селения Искра, к подножью Лысой горы пришла первая автомашина со строительными материалами. И вот из сыпучих песков вырос наш неповторимый Комсомольск на Днепре. Об этой местности, где мы с вами живем, упоминается в работах известного русского магнитолога Петра Николаевича Армашевского, который еще в 1883 году на первой созданной им геологической карте Украины отметил наличие полезных ископаемых в районе реки Днепр. В 1893 году ученый Александр Васильевич Гуров в своей работе «Геологические запасы Полтавской губернии» указал на присутствие магнитных аномалий. В 1928 году ленинградским геофизиком Андреем Александровичем Строна были изучены магнитные аномалии Украины, наибогатейшей из которых явилась Кременчузская, расположенная на левом берегу Днепра. С этого времени поисковые работы железородных месторождений района продолжались вплоть до 60-х годов. В 40-х 50-х годах в Кременчугской геолого-разведывательной экспедиции Треста-Киев-Геология, изучающая непосредственно местность будущего Комсомольска, работал Хаула Виктор Федорович, ныне проживающий в нашем городе. Дали мне должность младшего геолога. Ну, это не важно, какая должность была. Важно, я попал под начало крупного специалиста зарудника, Йола Михинград Дворхотова. Он как раз был э, старшим Йолом партии, а я как раз попал ему в помощники. Это крупная величина, очень крупная. После он стал доктором наук, верат Ленинской премии, верат Старшей премии Украины. И такой, значит, человек высококвалифицированный, высочайший в Лукатии. Но ее сообразная была манера и воспитание работы. Он никогда не скажет, то, что человек сделал, хорошо или плохо. Никогда не скажет. Нет, нет. А уже когда она здесь законник работал, если она такой так, тогда она здесь похвалы похвала так. С этим человеком проработал 10 лет под началом. Я ну сказал, что кончил поначалу началом еще один университет полевой геологии. Вот. А затем на 1955 году он был командирован на работу в КМА большой группой наших елов, бровиков. А я получил задание значит, работать в Белозерском районе Запорожской области. Там была открыта аномалия, такая незрачная, ремонтным методом была вскрыта. Вот. Мало, материала было очень мало, но мне дали задание подготовить проект для определенной возможности постановка там поиска на баты железной леднорода. Я такой произвел. Но сейчас же на месте по проезде написал заявку, чтобы мне прослали помочь геофизику. Была бы партия, что двух отрядов. Равиметрового метро, и, и магнитного. Два отряда. Значит, они занимались специально для того, чтобы расчинить эту вот аномалию на составляющие пласты. По методике разработки Зиндеристана Крючеховского. Это, между прочим, очень важное явление в нашей жизни – работы Крючеховского. Зиндеристан, наверное, работал у нас, я физиком, мы с ним более сотрудничали до кончины ее, в 50 году. Это крупнейший геофизик, он доктор наук, профессор, ворот государственной премии. Она подготовила всем кандидатов наук, крупнейшая фигура в нашем мире. Так вот, она тут сперва оторвала интересную вещь. Вот я вам покажу вот здесь, вот, в этой части района, значит, магнитные породы, и не магнитные. она нарочнила их на своих картах. Раньше этого не было, что он не давал свои карты. То он давал просто контур и все. Она расчленила, нам дала начать породы тяжелые магнитные, легкие не магнитные на своих картах. Они, правда, грубоватые были, поскольку контактные, то мощность всех являлись не прямым методом, а методом расчета. Но это была большая нам помощь. И вот я эту методику применил здесь. Я открыл голейское месторождение. И такую картину я видел в Белозерке. Когда работали молодые люди, там биофизики, очень энтузиасты большие, молодые парни, девочки. Они давали мне каждый день пока эти самые материалы, что они получили. И обнаружилась такая самая картина, как и тут. Какая картина? Значит, богатый железный народ находится не там, где высокоманитные поля, а наоборот, там винистские. Там бенистки. Потому что высококомницы поля будут давать и тем что когда будет магнетит, минерал. Это вот который получает концентрат. Это черный такой концентрат-магнетит скажите, а как сложилась ваша судьба вот после того, когда вы нашли это месторождение, когда вот на, начали 60-е годы, когда началось строительство нашего города? Ну, дело такое дело. Я, будучи, скажем, я разведка месторождения. Это моя работа первая, смотрю, работа. Разведка месторождения для Полтавского ока. Это моя работа первая была. Вот. И я хотел сюда перейти уже на эксплуатацию. Я доработал в Ангелом Белозерской экспедиции, которая откладывает этих крупных. Да, да, Но я все равно хотел прийти сюда, поскольку это тоже мое детище, можно сказать. Она меня начальство не пустила сюда. Говорят, занимаюсь тем делом, там постоянно ЦК Святым Министром, а я говорю, тут был принят товарища Сталина. Одним словом, меня не пустили. Но я, кстати, не связи с этим вам бывшим тут, Виталием Михайловичем Зарубой. Это очень хороший такой человек, специалист, знающий. Я тогда провел каждый год в отпуск, уже строится комбинат. Но иначе, будучи единственным человеком, я послушал мое начальство и пришел на комбинат Запорожский. Там я работал в Англию 6 лет. Я потом после комбината работал по Бужии. Вот, по Бужской спиди там тоже провел большую работу по разведке месторождения железа. А потом меня перебросили сюда опять, к экспедицию, так как было намечено развед глубокой горизонт месторождения, глубиной до 700 метров. Вот это мое уже было общее руководство, поскольку я занималась промым делом этим кандидат наук Петропавла Шрамко. Теперь, Надеюсь, я хотел бы еще напомнить одну такую очень важную, я сказал бы, ну, тонко сделать, что ли, кто. Разговоры в городе. Я часто был в разных тут местах города, всю в всякие Например, такое, что карьеры за руды нет, что геологи неправильно посчитали запас, что город построен на много руде, что надо город снимать, что радиоактивность высоченная надо с города выматывать и дальше, и дальше, и тому подобное. Поскольку я занимался этими делами, могу верить всех и заверить граждан Комсомольска, это вообще неправда. Ведь мы такие простаки, чтобы скажем, ставить город Комсомольск, изучить место. Да, Или скажем, если тут бы была руда, по нурье построит город, это надо быть какими-то безрамотными елами. Или, скажем, в карьере нет руды. Руда там 700 метров гарантии есть, потому что бурын такие глубины. И посчитали то запас. Вам миллиарда 12 миллионов тонн запасов. Лавриковка и Горешняк. Два месторождения. Так что это все разговоры, конечно, не, имеет никакого по себе основания. Единственное, конечно, может быть такая вещь, значит, что реактивность и может быть. Поэтому мы изучали месторождения, разборили профилями крест простирания поперек. И все профиля мы хорошо изучили. Значит, и скважинными квадрными методами физики, термогамократажем и, и термогамократажем специальные методы, которые на чемнору в недрах, в скважинах, Рейтинг элементы. Причем, можно сказать, что точнейшие приборы. Это установка на тяжелом грузовике, работа в чинском режиме и очень хорошие результаты. Кроме того, кен выбран из скважины породы, мы еще ручьем и там сидим. Я два года занимался тут этим делом, поскольку все время это радиометрия была под всеми замками, это было совершенно, совершенно секретно. Так я сам занимался два года тут на Грифняке, на месторождении. Вот. И могу сказать, что нет, конечно, мы не не на никого, и даже Похоже что-нибудь на радиоурановые ранения. Вот, Конечно, между профилями может быть. Может быть. Вроде всякие часа бывает. Но, с другой стороны, комбинаты имеет радиометрическую службу. И они это не противают. Так что опасность стереометрической заражения исключается. исключается. Вы в Комсомольске сказали с 80-го года, да? Да. А вот э, ваше отношение как простого жителя э, Комсомольска, вот э, к росту нашего города, успешно ли мы развиваемся, успешно мы растем. И действительно ли у нашего города есть будущее? Безусловно. Я хотя можно сказать, я один из самых старых людей города, меткий желчного комбинату, но все равно город я считаю моим родным городом. Это моя родина. Там, на моем месторождении построили такой прекрасный город. Чудесный город. Без кот. мне приезжают мои коллеги вот с Дальнего Востока, уже из Чакутии, с Киева, со Львова приезжающие Все удивляются, насколько красивый, хороший наш город. И в самом деле хороший. Четыре года для города не так уж и мало лет. За ними стоят сотни имен и судеб, благодаря которым возводились жилые массивы и вырастали эти деревья. В музеях политехнического техникума и Болтавского ГОКа хранятся некоторые материалы, возвращающие нас в далекие 60-е годы. Рассказывают Наталья Цзына и Николай Стахин. музей розповідає про историю. Комсомольська на Дніпрі, а також сіл, що прилягає до міста Комсомольська. Це фактично єдиний у нашому місті музей навчального закладу, який має такий матеріал. По історії міста ми маємо фотоматеріали, маємо деякі документальні матеріали, як з газети, також і очевидців, записи очевидців, тобто як було побудовано наше місто. На одному з стендів перед вами. Це фотографії нам першого наметового містечка, перших щитових будинків, першого чотирьохповерхового будинка, який був фактично названий комсомольським містом на Дніпрі. На Наслідуючому стенді розповідь про першу будівельників на фотографії. Перший виконурок будови Федір, Ва... Федір Гнатович Батушкін. Перші загони, які приїхали сюди, на будівництво Комсомольська на Дніпрі, Аже в 1961 році це місто було оголошено ударною республіканською комсомольською будовою, і з різних областей України приїжджали до нас загони будувати це місто. Також музей має документальне підтвердження того, що дійсно тоді юнаки і дівчата будували наше місце. Перш за все мені хотілося б вам показати портрет першобудівельника, який був вивішений на першій дості пошани. Це першобудівельник бриль. І будь ласка, до вашої уваги цей портрет. Це людина, яка за свої Ударну працю була представлена на дошці Пошани. Також у нас є матеріали, які розповідають про те, як було побудовано місто. Перш за все, це книга Григорія Терещенко про будівництво нашого міста, про яників і дівчат, які в ті далекі 60-ті роки будували наше місто. Також є матеріали, які були зібрані студентами технікум та студентами СПТУ-15 під керівництвом Кащеєва Юрія Борисовича. Це вірші і пісні про Комсомульськ. Вони були написані нашими з вами земляками, людьми, які в деякий приїжджали до нас в місто, які жили в цьому місті. І повністю це велика збірка пісень, віршів, які розповідають про наше юне красиве місто. І, зокрема. все эти вірші и готовились до 30 річчя нашего города, хотели выпустить, але в деякій мере это не удалось. И сейчас они экспонируются тут, в нашем музее. То есть, кто желает, может прийти, поцікавитися тими віршами и песнями, которые написаны нашими земляками. Николай, естественно, музей Полтавского ГОКа располагает какими-то экспонатами о первопроходцах нашего города. Расскажите немного подробнее о них. Как таковых экспонатов почти нет. То есть для настоящего музея этого недостаточно. В музее в основном собран, собран материал вспомогательный. Это фотографии, грамоты, это какие-то буклеты. Но это не настоящие экспонаты. Единственный натурный экспонат это топорик, плотницкий топорик, который был действительно изготовлен в 1961 году в мастерской. Редутского гран карьера и он представлен в нашей экспозиции. А остальной материал, как я уже говорил, он является вспомогательным. Но тем не менее на этих стендах мы видим и лица наших первопроходцев, и кое-какие документы. И вообще скажите, каким образом они к вам попали? Музей создавался в экстремальных условиях к 20-летию комбината, и материал собирался отовсюду, значит, его и приносили, и доставали. Делались копии, естественно, фотографий, документов. Короче, материал подбирался для того, чтобы полнее осветить историю города и комбинат. Поэтому мы видим на стендах копии, видим фотографии или копии фотографий. А настоящих экспонатов, к сожалению, нет. Потому что история музея нашего, так сказать, очень короткая и популярности особой он не пользовался. Может быть, вам известна какая-либо история, связанная с одной из этих фотографий или документов? Ну, есть интересная фотография. Это фотография танцплощадки, который... Сказать, Первый, да? Да, первая танцплощадка, которую мало кто знает, она находилась напротив клуба строителей. И на этой фотографии изображена просто площадка, обыкновенная площадка со скамеечками, фонарь, значит, столб такой, фонарь на нем и будочка. Эту танцплощадку за одну ночь, как мне рассказали ветераны, сделали девчата, строители э, дороги э, Редутской, значит, которая на Редут идет. И, так сказать, своими силами они решили проблему общения. Будем так говорить, потому что условий никаких не было, кругом были барханы, пески. И вот такое место для общения, пятачок так называемый, был создан руками девушек. Вот эта фотография у нас есть. Но вообще-то каждая фотография имеет свою историю. Но это длинный рассказ. Даже копии, они тоже обладают какой-то информацией, какими-то символами. И своей историей, естественно. Как видите, к сожалению, музейные витрины располагают не очень-то большим количеством экспонатов. И имена многих первостроителей, проживающих в Комсомольске, мы до сих пор не знаем. Поэтому приглашаем к сотрудничеству всех тех, в чьей памяти еще свежи воспоминания о песчаных барханах, палаточном городке, о радостях и горестях. Словом, о той жизни молодых энтузиастов 60-х годов. Надеемся, клуб первопроходцев также не останется в стороне. Будем вместе создавать летопись Комсомольска. Звоните, пишите, приходите. Передача «Знакомьтесь, наш город» ждет вас. Всего доброго.